Дорогие мои, доброй тихой ночи. Подойдите ближе к огню, расправьте плед, согрейте ладонью теплую чашку. Дом уже шепчет своим теплым языком. Значит, можно говорить о самом важном мягко и долго. Сегодня у камина тема, которая бы звучала просто, но каждый раз, когда она ускользает, стоит схватить ее грубо. Загадка средней доброты. Что это за сила, которая заставляет незнакомых людей держаться на пороге, держать дверь, звонить среди ночи, когда в голосе тишина, вынести чай по очереди, отдать перчатки на ветер? Кто улыбнулся тому, давно не верил в улыбки? Не будем спорить терминами. Мы просто посидим в свете, посмотрим на пламя и попробуем услышать, как доброта делает свою работу. Без шума, без титров, без претензий. И, как у нас заведено, прежде чем руководство по дороге, поддержим наш общий дом. Если сердце тянется в такие вечера, подпишитесь на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик. Это как повесить у двери маленький фонарик. Всегда легче найти тропинку к огню. Сделаем выдох, и выдох на одно сердцебиение длиннее. Еще один вывод. Будто теплая волна прошла по комнате и выгладила укладки дня. Пусть все лишнее усядется. Сегодня мы будем говорить о доброте, как о тихом ремесле света. С чего начинается доброта? Чаще с паузы. Доброта почти всегда живет в промежутке между «увидел» и «прошел мимо». В эту тонкую щелку кто-то корректирует вложить ладонь. Нам в городе удалось сжать шаг, чтобы не опоздать, не задержаться, не испугаться чужого взгляда. Но доброта — мастер долгого выдоха. Она умеет задержать время на полсекунды, и этого хватает, чтобы увидеть. У кассирши дрожит рука. У мальчишки слишком легкий для морозного вечера. У соседа слишком тяжелая тишина за дверью. Полсекунды — не подвиг. Но именно здесь и находится чудо. Когда-то один старый учитель сказал: доброта — это внимательность, доведенная до действия. Ни чувство, ни настроение, ни поза, действие, теплое, подходящее, по мере. Не спасать мир, подать чашку, позвонить, подменить, отвезти, написать «я рядом», не требуя ответа. Мы часто путаем доброту с огромными жесткими, из фильмов, из новостей, а настоящий говорит негромко и любит краткость. «Держи, я тут, успей до закрытия, я посижу вместо тебя, я купил тебе хлеб». Давайте сделаем более жесткую практику, чтобы сердце нащупало нужный ритм. Посмотрите на пламя. Назовите шепотом 3 вещи, которые вы видите. Отражение в чашке, край пледа, тень на стене. 3 звука: треск поляна, дыхание дома, далекий щелчок. 3 ощущения: тепло в ладонях, тяжесть ступней, мягкость спинки кресла. Теперь скажите едва слышно: «Я здесь». Доброта любит здесь. И с потом она думает. Почему доброта и загадка? Потому что она идет поперек нашей привычной арифметики. Вроде бы отдал — стало меньше. Но странным образом стало больше. Секунду уделил, день удлинился. Уступил дорогу, путь стал легче. Простил, дыхание стало свободней. Как будто у доброты другой физика. Ты открываешь ладонь, и туда, где было пусто, внезапно прилетает тепло. Без гарантий, без расписания, но прилетает. Кто-то скажет карма, кто-то нейрохимия, кто-то воспитание души. В камине можно не спорить. Можно просто честно признать: «Эй, это работает». В детстве мы различали это тело. Поделился конфетой, друг перестал быть каким-то мальчиком из двора и стал Пашкой, который умеет высвистывать мелодию. Подержал дверь, и кто-то улыбнулся, и день расцвел, как синица на ветке. С возрастом памяти забыла язык простых жестов. Нам навязали, что важно большое. А доброта — миниатюрист. Она расписывает жизнь тонкой кистью. Молоко в кружке пожилой соседки, шутка на кассе,
чтобы кассирша не закаменела пара минут с человеком, у которого сегодня не получилось. Доброта не всегда мягкость. Иногда это честная откровенность. Нет. Там, где твое «да» разрушает оба. Иногда граница, держатель которой без крика. Иногда забота о себе, чтобы было из чего поделиться. Пустой кувшин не напоит. Мы редко называем это добротой. Напрасно. Доброта умная. Она не играет в «спасти всех ценою себя». Ее ремесло — сохранение тепла, а не сгорать. В этом еще одна загадка. Оказывается, доброта к себе — не эгоизм, а источник. Сделаем небольшой ритуал закрепления, чтобы доброта дышала не словами, а делами. Правило «кому одна чашка». Каждый день одна маленькая чашка тепла-то конкретному. Сообщение, звонок, помощь, шутка, еда, теплая вещь, молчаливое присутствие. Не список дел, не проект добра, а одна чашка. Через месяц у вас будет 30 чашек. И внезапно 30 теплых нитей, которые продержат вас в трудный день. В городах много морозов, которые не измеряются градусниками. Равнодушие, усталость, отписки, пустые улыбки. Доброта, как шерстяной шарф для тех морозов. Ее незаметно, пока не станет вдруг очень холодно. И тогда один жест рукой. «Я подъеду. Я разберусь. Держи мой банк власти. Садись ближе к двери». Возвращает мир на место. Помните, чужого человека не бывает. Это не лозунг, это способ увидеть. У всех свой облик, свой невыспанный рост, своя недополученная доброта в прошлом. Когда это помнишь, рука отражателем идет вперед. Придержать дверь, отдать очередь, подсказать дорогу, перевести бабушку не через улицу, а через вялую грусть. Иногда лучшее перевести — это посадить на лавку и посидеть рядом. У доброты свои тихие инструменты. Самые рабочие — внимание, время и теплые слова. Внимание — это когда телефон в кармане, глаза на человека, а не на очередь. Время — это 5 минут, которые меняют историю другого. Теплые слова — это «я верю в тебя», «я слышу», «я понимаю», «спасибо». Мы часто жадничаем на эти слова, говоря, что их мало. Их неисчерпаемо, как у огня света. Чем больше раздаешь, тем больше горит. Есть и инженерия доброты. Она пригодится тем, кто привык к испытаниям. Попробуем личный набор органов. 1 чашка в день. Маленькое действие без ожидания ответного жеста. Окно тишины. 10 минут, когда доброта к себе. Питье воды, прогулка без экрана, теплая. Словарь тепла. 5 фраз, которые всегда под рукой. «Я рядом», «Спасибо», «Как ты?», «Позвони, если что», «Давай, я помогу». Навигатор эмпатии. Перед реакцией 1 шаг и вопрос. Что может предшествовать этому? Часто раздражение испаряется, остается человеком. Мелкие запасы. В рюкзаке платок, конфета, запасная перчатка, влажная салфетка. Смешно, но именно они превращаются в волшебные палочки по пути. Ритуал благодарности. Перед сном 3 «спасибо дню» хотя бы одному человеку. Благодарность — аккумулятор доброты. Иногда доброта — это искусство вернуть человека себе. Когда кто-то понимает, от боли, от новостей, от бессилия, можно не читать нотаций, не лечить слова, а просто вернуть базовые опоры. Воду, стул, плед, теплое молчание, взгляд и дыхание. Давай вместе. Вывод, выдох. Мир снова собирается из простого. Это не психология, это протокол спасения, старше любого диплома. Мы любим сказки про героев, которые спасли целый город. Но в реальном мире держится на невидимых, маленьких героизмах. Кто-то в маршрутке удержал резкое слово, кто-то в очереди уступил место, кто-то в чате написал «Не будем кричать, давайте решать».
Кто-то донес чужую сумку до двери. Кто-то принес суп человека, у которого долго болела тишина. Никто не снимал, никто не ставил лайки, но именно эти места — якорь реальности. Доброта умеет быть точной. Она слышит, что нужно сейчас. Иногда совет, иногда молчание, иногда смех, чтобы треснул лед, иногда «я не сегодня счастлив, но счастлив завтра». И это честно. И это тоже человечность. Фальшивая доброта — это когда раздаешь обещания, которых нет. Живая знает свой размер, но только до края, не проливая. Сделаем короткий обряд, чтобы руки запомнили, а не только уши. 7 тихих шагов. 1. Вздохнуть, почувствовать прохладу в носу. 2. Выдох, длиннее, чем выдох. 3. Увидеть одну вещь, которую можно прямо сейчас сделать добрее. Налить воды, поправить плед, написать сообщение. 4. Слышу один тихий звук. Дом всегда дышит. 5. Назови одно имя. Ей сейчас нужна теплая мысль. 6. Шепнуть «я здесь». 7. Улыбнуться углами, как печатать на письме. Доброта любит сейчас. Даже если это сейчас, просто мысль в чью-то сторону. Это уже движение. Загадка доброты еще и в том, что она умножает смысл. Можно прожить день и не вспомнить ни одной яркой сцены. А можно один жест, и день становится тем самым. День, когда мужчина помог донести коляску. День, когда кассирша сказала спасибо, что не торопили. День, когда девочка в автобусе уступила место, и из окна вошла весна. Название в дни работы именно так. А где в жизни есть название, там она помнится. Доброта, редактор памяти, сильные стороны. Еще одна тонкая ниточка — доброта как выбор тональности. Мы не всегда можем менять события, но почти всегда — тон. Сказать жестко или мягко, поспешить или подождать, поставить точку или многоточие. Иногда одна мягкая интонация спасает разговор, как берег спасает плывущее. Тон — это место, где доброе решается без шума. А кто как быть с ними, злоупотребляет. Бывает и такое. Здесь доброта надевает перчатки. Она становится структурной. Я помогу такой-то и до такой-то границы. Я не могу дать денег, но могу провести время и помочь составить резюме. Я не возьму на себя твои решения, но посижу рядом, пока ты подумаешь. Границы — не стена, а бережные перила. По ним удобно идти с обоями. Часто мы думаем, что для доброты подходят идеальные условия. Свободное время, достаток, ясность, вдохновение. А потом встречаем человека, у которого ничего этого нет, но у него всегда находится «держи». Оказывается, есть обратная логика. Именно доброта создает условия. Она, как лампа, делает видимую комнату, в которой и работать легче, и отдыхать можно, и говорить честно. Сначала лампа, потом порядок. Есть еще один важный момент в этой теме. Доброта к себе как ответственность. Не баловать, а бережно обращаться с тем, что тебе доверили. Телу — сон и вода. Голове — паузы и блестящие кусочки работы. Сердцу — теплые разговоры и право уставать. Доброта к себе — это не отмазка. Это дисциплина светильщика. Если фитиль залит и стекло закопчено, никто не согреешь. Протереть стекло — уважение к тем, кто рядом. Пусть у каждого будет домашний набор доброты. Вещи, которые помогут легко поделиться. Термос. Кипяток — валюта доброты. Небольшая аптека, пластырь, таблетки от головы, салфетки. Списочек «Кому звонить?» 3 имени, у которых давно тишина. Плейлист теплых песен. Музыка часто делает за нас половину работы. Открытка без повода, ее можно положить под дверь. Лист бумаги и ручка, иногда чек-лист, спасает больше психологии. А теперь теплая история, которую каждый может примерить. Представьте себе. Поздний вечер, маленький магазин, кассирша устала, повернулась дерганая.
Один человек, подойдя к кассе, говорит: «Давайте без спешки, я не тороплюсь». И молчит. Очередь, как струна, перестает звенеть. Вдруг люди обретают дыхание. Кто-то улыбается. Кто-то вспоминает, что у него в рюкзаке есть конфета. Он оставляет ее в кассе для чая. Ничего героического. Но в этом магазине на минуту стало теплее. И эта минута уходит в ночь, как фонарик. А мы уже умеем из таких фонариков строить дороги. Еще одна история. Из тех, что происходит каждый день. Автобус. Девочка занимает место женщины. Не новая история. Но женщина не просто садится. Она кладет ладонь на руку девочки и говорит: «Спасибо, ты сделала мой день лучше». Девочка краснеет, кивает. Через час эта девочка пишет подруге: «Я хочу так говорить». Так родилась новая привычка — говорить: «Ты сделала мой день лучше». Это заразно. Так работает эпидемиология тепла. И история тихой границы. Человек просит занять снова и снова. Доброта отвечает: «Я не могу определить. Но я могу помочь правительству составить план на месяц и буду проверять вместе с тобой. Согласен?» Если согласен, это помощь. Если нет, это была просьба не о помощи. Здесь доброта не колеблется. Она не продумывает чужие желания любой ценой. Она про реальный свет. И от этого она становится крепче, а не мягче. Мы много говорили: в мире слишком много зла. Но злость громкая, доброта тихая. Ее не проявляется в новостях, потому что она не взрывается, она растет. Но если выключить шум, услышишь, как она шуршит везде. В утренних маршрутках, где водитель подождал бегущего, в офисах, где кто-то сделал коллеге отчет, не записал баллы, в школе, где учитель на минуту дольше держал паузу, чтобы робкий ответ успел родиться, в больницах, где медсестра поправила одеяло так, как будто это ее спальня. Это и есть настоящая картина мира. Мы просто редко на нее смотрим. Давайте повернем прожектор. Маленькая практика вслушивания. Сегодня выберите одно место — маршрутку, аптеку, лифт, двор — и время от времени слушайте глазами. Где произошла доброта? Кто кому что сказал? Какие жесты появились? Запишите у себя 3 сцены. Вечером 3 спасибо этим людям, пусть без имен. Завтра повторите. Через неделю вы пришли. Вы стали видеть и делать больше. Это и есть тренажер доброты. Под конец об одном простом умении — просить. Мы часто думаем, что доброта — это только дает. Но добро — это еще и лучше другого дать нам. Помоги, останься, позвони, если обучаемся, обними. Это не слабость, это мост. Люди редеют от бессилия прочности. Дайте им эту возможность, и мир станет тяжелым добром, как сад с яблоками в августе. Перед финалом наша общая лист-практика, чтобы загадка стала привычкой. Подтяните плечи к плечам. Посмотрите на пламя, 3 спуска, выдох длиннее. Назовите кому-нибудь шепотом 3 чашки доброты на завтра, что как. Произнесите 5 теплых слов, которые хотят сегодня услышать, и сообщите их первым. Положите ладонь на сердце, 5 ударов, я здесь. Прошепчите: дом, тепло, свой путь. Пусть эта ночь станет на полтона теплее. Пусть утром у кого-то из дверей появится невидимая корзина. Вода — для того сухо, слово — для того, кому пусто, время — для того, кому темно. Мы не надеемся спасти мир, но мы можем чинить кусочки реальности вокруг себя. Чашками, перчатками, сообщениями, минутами, молчанием. И из этих починок складывается то, что потом называют добротой, без кавычек. Если этот долгий разговор у огня сделал сердце мягче, а руки теплее, если захотелось завтра сделать хотя бы 1 чашку, поддержите наш дом простым и важным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик. Это как зажечь маленький фонарик у двери. Легче прийти к теплу,
и легче нести его дальше. Спокойной ночи, дорогие мои. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. И пусть загадка легкой доброты каждый день решается ровно настолько, что, наконец, хватает одной чашки тепла. Дом. Тепло. Свой путь. Дорогие мои, огонь все еще держит ровно. Теплое дыхание. А значит, можно остаться еще немного и доплести наш тихий узор о доброте до мягкого края, чтобы утро нашло нас в тепле, а не в спешке. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее мужа, дом рядом. Он умеет слушать так, как хочется быть услышанным. Есть у доброты одна недооцененная сторона. Она любит простые формы, но не любит простоту мыслей. Быть добрым не значит всегда соглашаться, всегда уступать, всегда быть комфортным. Доброта — это искусство высшего размера. Ложка сахара в чае — в самый раз. Килограмм сахара — испорченный вечер. Иногда доброта — это сказать «нет» там, где твое «да» сделало хуже. Иногда не мешайте, чтобы человек самостоятельно вырос на полсантиметра. Иногда вовремя побеспокоиться, когда без тебя сломается хрупкое. Размер — это мудрость рук, с какой силой закрыть дверь, чтобы не хлопнуть и не остаться распахнутой. Доброта узнается по тишине после нее. Если после твоего жеста стало спокойнее, ты попал в тон. Если стало шумно, возможно, это было тщеславие, переодетое добротой. Это повод не ругать себя. Это поводок для настройки инструмента. Мы же не сердимся на гитару. Если струна чуть фальшивит, мы подтягиваем колок. Есть простой способ настройки тон доброты. Задавать в уме 3 вопроса, прежде чем ответить. Это по мере. Это сейчас? Это для человека, а не для моего ощущения правильности. Если 2 из 3 «да», можно идти. Если одно «да», лучше молчать и дождаться. В ожидании доброта иногда становится точнее. А что делать, когда доброту отвергают? Такое тоже бывает. Сказали «не надо», «обойдусь», «не мешайтесь». Здесь доброта снимает сапоги у порога и не идет дальше без приглашения. Но оставляю у двери маленький пакет. На случай. Номер телефона. Чай в термосе. Фразу «Если захочешь, я рядом». Доброта, которая знает дорогу назад, взрослая доброта. Ее недооценивает чужое «нет». Она просто меняет адрес, время, форму. Еще одна тихая граница — доброта к тем, кто не твоих взглядов. Мы часто думаем, что доброта возможна только внутри своих. Но именно здесь ее загадка особенно видна. Обеспечить тем, соспоришь, как поставить мост через реку, на берегах которой разные песни. Не обязательно менять песню. Достаточно сделать так, чтобы человек мог двигаться, когда понадобится. Очень часто потом эти мосты спасают не их, а нас самих. Доброта любит память. Маленький блокнот. Тепло дня. По одной строке вечера о том, что вы сделали для кого-то и кто для вас. Не для метрики, а для смысла. Через месяц вы увидите, даже в трудные дни есть тепло. Если не одну строку, не ругать, добавить чашку завтра. Такой блокнот — тихий аккумулятор. Когда отпускаешь руки, перелистываешь и слышишь, как в доме снова трещит пламя. А теперь про доброту и слова. Есть слова, которые работают как теплые пледы. Я вижу, как тебе трудно. Спасибо, что держишься. Тебе не нужно объяснять. У тебя получается больше, чем ты думаешь. Ты не обязан быть много времени. Эти фразы как аптечка. Хранить под рукой, применять по обстоятельствам, дозировать по сердцу и обязательно честность. Фальшивое «я понимаю» слышно сразу. Лучшее «я стараюсь понять». И это уже добро. Доброта к себе не последняя очередь, а первая. У каждого свой стартовый набор. Вода, сон, тишина, свет, движение, 2 человеческих голоса, которые не требуют и не контролируются. Это базовые кирпичи печи. Без них
огонь тухнет или коптит. Добавьте сюда минуту зрячей тишины. Закрой глаза, 3 выводы, 1 вопрос. Что сейчас правда? Ответ почти всегда прост. Я устал, я голоден, мне страшно, мне нужно молчание, мне нужно сказать. Названная правда – уже доброе действие по отношению к себе. Попробуем мягкую практику 7 лучей, чтобы доброта не осталась с вами разговором. 1. Луч внимания. 1 человек сегодня получит взгляд без телефона. 2. Луч времени. 10 минут без спешки, кому-то конкретно. 3. Луч дела. 1 маленькое действие. Вода, плед, письмо, провести, подбросить. 4. Луч слова. 1 фраза, которая лечит. 5. Луч границы. 1 спокойная «нет», чтобы остаться честными. 6. Луч тишины. Минуты 7 без слова, рядом с собой или другим. 7. Луч благодарности. 1 спасибо вслух и 1 про себя. Иногда добро — это умение вовремя прекратить. Остановить разговор, который пришел в холод, сказать «я вернусь в это завтра». Выключить новостную ленту, когда из нее льется не информация, пыль. Мы не строим дом из пыли. Мы строим его из кирпичей. Именно вещи, которые можно сделать. Простой тест. Могу ли я на это повлиять? Если нет, отставить, набрать высоту в тишине, подняться туда, где есть действие. Истории, которые нас хранят, всегда про чью-то доброту. Мы часто думаем, что нас меняют идеи. На самом деле чаще жесты. Учитель, который подождал, пока ответ родится. Водитель, который остановился на секунду дольше. Врач, который сказал «я с вами». Друзья, которые молча сидели на кухне. Человек, который принес суп. И это спасает не желудок. Ощущение «я не один». Может, сегодня стоит стать одним из таких людей. Хотя бы для одного круглого стола на чьей-то кухне. А теперь очень просто. Улыбка. Мы вынуждены ее недооценивать, потому что это дешево. Но улыбка — это не мими, это сигнал «безопасно». Когда вы улыбаетесь кассиру или другому, вы говорите «я не враг, мир выдерживает». Иногда одной улыбки достаточно, чтобы не поссорились 2 в очереди. Это не всегда сработает, но работать будет чаще, чем кажется. Доброта — статистик. Ее сила в возможности. Последний мягкий угол — просьбы невидимой помощи. Иногда лучшее добро — это когда мы обращаемся к тем, кто давно нас поддерживает, и говорим: «Мне нужен твой взгляд, мне нужна твоя колкость, мне нужна твоя нежность». Доброта — это не только давать, это еще и доверять. Тот, кто доверяет, умножает добро вокруг. Мы редко об этом помним, но это так. Сегодня огонь горит чуть иначе, как будто у него новая мелодия. И это хороший знак. Можно начинать не с продолжения, а с нового, теплого входа. Плед на плечи, чашка в ладонь, дыхание вниз по животу. Представьте себе, что дом чуть не обратился к вам, как старый друг, который умеет обниматься молча. Сегодня добавляем в нашу загадку легкой доброты свежие сцены, новые движения и другие домашние ритуалы, чтобы не просто говорить о доброте, а ловить его за рукав в первый день. Прежде чем идти дальше, маленькая просьба к вам, к тем, кто любит такие вечера. Поддержите дом, пишите на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик. Это как продолжать гореть лампу у входа, чтобы не теряться между делами и снова искать дорогу к огню. Новый вход. Мы часто думаем, что доброта — это когда много. Но есть еще один ее язык. Вовремя. Не добавить, а поддержать. Не залить светом, а придержать дверь. Вовремя значит уважать ритм другого. И первый маленький эксперимент на завтра — секунда вовремя. Научись ловить этот момент. Упражнение «Секунда времени». Сначала выберите одну ситуацию, где бывает неловкость. Вход в лифт, касса, автобус
дверь в подъезд. Дайте миру ровно 1 секунду. Откройте дверь и подержите ее. Уменьшите размер кассы, чтобы не торопиться. Не запрыгивайте в лифт последним. Улыбнитесь и скажите «я подожду». Вечером запишите одну фразу. «Где эта секунда?» сработала. Через неделю вы делаете странное. День стал длиннее, а память теплее. Новая сцена. Ночной магазин. Продавец закрывает смену, покупатель просит еще 1 чек рядом, кто-то сзади вскапывает. Один человек говорит: «Дайте разделим, у меня минутка есть». Он остается, помогает, молчит. Ничего особенного. Но в конце продавец, задавая кассу, вздыхает иначе, как будто снял камень. Доброта не про сделать мир конфетным, а про снять камень, где лежит не по размеру. Упражнение «Невидимые письма». Купите недорогие открытки или положите белые листочки. Раз в 2 дня напишите короткое анонимное тепло. Спасибо, что держите этот подъезд в порядке. Спасибо за теплый хлеб по утрам. Спасибо, что везете нас осторожно. Оставьте под дверью ЖЭКа, у пекарей, на сиденье автобуса, у консьержа. Не подписывайте. Эти письма как соль в супе. Никто не видит, но суп становится вкусным. Новый угол – доброта, которая экономит силы. Мы часто помогаем так, что сами валимся. Но доброта изобретательна. Она ищет минимальные, но точные формы. Вместо перенести за человека – подсветить шаг. Вместо переделать – показать, где сбоит. Вместо деньгами – навыком. Это не жадность, это эффективность тепла. Упражнение «Склад энергетики». Нарисуйте 3 маленьких склада на листе. Время, внимание, деньги. Напишите, сколько вы готовы отдать на неделю с каждого склада. Реалистично. Отметьте галочкой, куда ушло. Воскресенье. Пополните склады. Сон, прогулка, музыка, 1 разговор без оценок. Доброта – это не только отдача. Это управление теплом. Новая история. Пожилой сосед за стеной стучит по батарейкам. Где-то течет. Не ваш этаж, не ваш долг. Можно сделать вид, что не слышно. А можно 3 минуты постоять у двери и просто быть рядом, пока он не поднимет мастера. Доброта часто не про решить, а про не остаться. Мы боимся, что нас затащат. Иногда достаточно назвать границу. У меня 10 минут. Давай дождемся вместе. И этого хватает, чтобы человек не впал в свою тревогу. Упражнение 3 дня. С утра назовите 3 быстрых якоря доброты. Вода, слово, перенос. Вода – налить кому-то чай-воду. Слово – 1 фраза тепла. Перенос – донести пакет, ящик, настроение. Выполните к вечеру. Это как сердце для сердца. Маленькая нагрузка, большой эффект. Упражнение «Теплая география». Составьте карту теплых мест в своем округе. Лавка, где разговаривают, булочная, где здороваются, двор, где играю. Раз в неделю ходите в туалет и добавляйте чашку. Комплимент, помощь, мусор в урны. Спасибо, вслух. Через месяц на вашей карте станет больше точек света. Места живые. Они предоставляют, когда их предлагают. Новый вход, доброта и честность к себе. Иногда кажется, устал, значит ничего не могу. А доброта к себе – это не ничего, это точка. Я не могу все, но могу это. Налить воду, выключить ленту, лечь раньше, написать людям, что я рядом, но завтра скажу подробно. Это и есть точечное тепло. Мир выдерживает, когда мы честны. Упражнение 12 слов. Каждый вечер 12 слов без запятых. Кому дал, получил сегодня добро. Пример. Дал, кассирша, улыбка соседу, вода, ученику, время. Получил. Таксист подождал, коллега, помогла, мама позвонила. 12-словный держатель лучше многих эссе. Это стежок по краю дня. Новая сцена. Доброта к незаметным. Подворотня. Дворник ранним утром. У вас 15 секунд и спасибо. Он поднимает глаза, кивает. Через неделю уже здоровается. Через месяц кивает, проходим.
Через год у него на участке меньше брошенных стаканов. Не потому что штрафы, а потому что кто-то сделал его видимым. Упражнение «Список невидимых». Напишите 10 профессий невидимых. Уборщица, дворник, курьер, кондуктор, охранник, сортировщик, оператор колл-центра, санитар, подсобник, сторож. Раз в день выберите один и сделайте микрожест. Слово, кофе, отзыв, без ругани, дверь, спасибо. Невидимые — каркас города. Мне нужен свет. Новый финал, другой по тональности, теплый и собранный. Давайте сделаем не просто обряд, а вечерний квадрат доброты. 4 стороны. По минуте одной игры. Квадрат доброты. 4 минуты. Сторона 1. Тишина. Закрыть глаза. 1 длинный выдох. Сказать «Я здесь». Сторона 2. Память. Назвать 3 добрых жеста дня. Дал, получил, увидел. Сторона 3. План. Записать 1 чашку на завтра. Кому? Что? Как? Сторона 4. Благодарность. Шепнуть спасибо. Дому, телу, заботе о людях и себе. И совершенно новое. Маяк на неделю. Выберите 1 тему доброты на 7 дней. Слова, время, вода, невидимые, границы, семья, себя. Повесьте жесткую бумажку на дверь. Каждый день 1 шаг в рамках маяка. Через неделю сменить тему. Месяц — 4 маяка. Это не челлендж, это тихая навигация. Новый выход. Огонь утихает, как будто сказал свое, и хочет послушать вас. Пусть сегодня ночью уйдет не просто с теплом, а с движением. Завтра 1 секунда вовремя, 1 невидимое письмо, 3 якоря, 12 слов на ночь и квадрат доброты. Это немного, но этого достаточно, чтобы загадка доброты не высила теории, а стала ремеслом, домашним, теплым, устойчивым. Перед тем, как отпустить ночь, давайте выполним нашу общую лист-практику, сжатую карту завтрашнего тепла. Подтяните плечи к плечам. Посмотрите на пламя. 3 спуска, выдох длиннее. Назовите 3 чашки на завтра. Кому, что, как. Запомните 1 фразу «Теплый ключ», который скажет первому встречному, кому будет холодно. Положите ладонь на сердце, 5 ударов «Я здесь». Прошепчите. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, если это продолжение сделало ночь мягче, хотя бы на полтону, если захотелось завтра поставить на стол еще 1 чашку тепла, для себя, для близких, для случайного прохожего, поддержит наш дом у камина простым и принципиальным жестом. Подпишитесь на канал «У камина с Северином». Нажмите колокольчик, чтобы не потеряться в таблетках, и, если ответится, разделите этим огнем с тем, кому сейчас нужен ориентир. Так у нас всегда будет фонарик у двери, плед на подлокотнике и место, где загадка легкой доброты решается каждый вечер ровно настолько, что, наконец, хватает 1 чашки света. Спокойной ночи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь.